Учительница Елена Михайловна работала в школе уже 30 лет и, казалось бы, видела все, что только можно увидеть в жизни педагога. Но тот сентябрьский день оказался особенным и запомнился ей навсегда. В ее 3 класс пришла новая ученица Машенька Соколова, девочка. Была тихая, застенчивая, с большими карими глазами и аккуратными косичками, перевязанными белыми бантами. Первые дни Машенька вела себя немного странно. Она приходила в класс, садилась за парту, но когда начинался урок, вставала и стояла весь урок. Не садясь, Елена Михайловна сначала подумала, что девочка просто стесняется нового места. Она ласково говорила: «Машенька, солнышко, садись, пожалуйста, тебе же неудобно стоять», но девочка только качала головой и тихо отвечала: «Я лучше постою, Елена Михайловна». Прошла неделя. Потом вторая Машенька продолжала стоять на уроках. Другие дети начали замечать это и шептались между собой. Некоторые даже посмеивались. Елена Михайловна видела, как девочка страдает от этого внимания, но продолжала упорно стоять за своей партой, держась за край стола. Учительница решила поговорить с девочкой. После уроков она подошла к Машеньке, когда класс опустел, и тихо спросила: «Машенька, доченька, скажи мне, пожалуйста, почему ты не хочешь садиться? Может быть, у тебя что-то болит? Может, тебе нужна помощь, девочка?» Опустила глаза и долго молчала. Елена Михайловна видела, как слезы навернулись на ее глаза. Наконец Машенька тихо прошептала: «Мне стыдно, Елена Михайловна». Очень стыдно. Сердце учительницы сжалось от боли за ребенка. Она присела рядом с девочкой и взяла ее маленькую ручку в свои руки. «Машенька, милая, не бойся, мне можно все рассказать. Я обещаю, что помогу тебе». Девочка всхлипнула и медленно повернулась спиной к учительнице. Она подняла свою школьную форму, и Елена Михайловна увидела то, что заставило ее задохнуться от ужаса. На спине девочки под тонкой блузкой виднелись синяки, старые и новые следы от побоев, которые причиняли ребенку боль. «У меня там все болит», — шептала Машенька. «И когда я сижу, мне очень больно. А еще мне стыдно, что другие дети увидят, если я вдруг заплачу от боли. Поэтому я лучше стою, так не так больно, Елена». Михайловна почувствовала, как слезы наполнили ее глаза. Она обняла девочку и прижала к себе, стараясь передать все тепло и защиту, которую могла дать Машенька. «Моя девочка, ты ни в чем не виновата, слышишь, ты храбрая и сильная. Но сейчас мне нужно позвать тех, кто поможет тебе по-настоящему». Елена Михайловна позвонила в полицию и в органы опеки. Она оставалась рядом с Машенькой, держала ее за руку, гладила по голове и говорила тихие успокаивающие слова, как когда-то говорила своим собственным детям, когда они были маленькими. Когда приехали сотрудники полиции и социальные работники, Елена Михайловна рассказала им все, что узнала. Врач осмотрел девочку и подтвердил, что ребенок подвергался систематическому насилию дома. Оказалось, что мачеха Машеньки, женщина с тяжелым характером и проблемами с алкоголем, била девочку за любую провинность, а отец, находясь на вахтовой работе, не знал, что происходит дома. Машеньку временно поместили в приют для детей, а социальные службы начали разбирательство. Елена Михайловна навещала девочку каждые выходные, приносила ей книжки, фрукты и просто разговаривала с ней о жизни, о школе, о том, какие прекрасные вещи ждут ее впереди. Через месяц отец Машеньки вернулся с работы. Когда ему рассказали, что произошло, он был потрясен. Он развелся с женой, которая причиняла боль его дочери, и забрал Машеньку к себе. Он взял отпуск, чтобы провести время с дочерью, помочь ей восстановиться, залечить не только физические, но и душевные раны. Прошло 3 месяца, и Машенька вернулась в школу. Теперь она жила с любящим отцом, который никогда не оставлял ее одну и всегда интересовался, как прошел ее день. В первый день после возвращения Елена Михайловна с волнением наблюдала за девочкой. Машенька вошла в класс, улыбнулась учительнице и одноклассникам и села за свою парту, села без страха, без боли. Елена Михайловна почувствовала, как комок подкатил к горлу от радости и облегчения. После урока Машенька подошла к учительнице и протянула ей нарисованную открытку. На ней были нарисованы цветы, солнце и 2 фигурки: взрослая женщина и маленькая девочка, держащиеся за руки. Внизу было написано детским почерком: «Спасибо, что спасли меня, вы мой ангел». Елена Михайловна обняла Машеньку и тихо сказала:
Ты сама спасла себя, девочка. Ты была достаточно смелой, чтобы показать мне правду. Я просто помогла тебе сделать следующий шаг. А знаешь что, настоящая сила — это не молчать, когда больно, а найти того, кому можно. Довериться, годы прошли. Машенька выросла, окончила школу с отличием, поступила в педагогический институт. Она часто приходила к Елене Михайловне, которая уже была на пенсии, пили вместе чай с вареньем и разговаривали о жизни. «Я хочу стать учительницей», — говорила Машенька, «такой же внимательной и доброй, как вы, Елена Михайловна. Чтобы помогать детям, чтобы видеть, когда им плохо, и вовремя протягивать руку помощи. Елена». Михайловна улыбалась и гладила уже взрослую девушку по голове. «Ты будешь прекрасной учительницей, Машенька, потому что ты знаешь, что такое боль, и поэтому сможешь понять боль других. А это самое главное в нашей профессии — не просто учить детей математике и чтению, а видеть их сердца и души. Сегодня Машенька Соколова работает учительницей в той самой школе, где когда-то сама была ученицей. В ее классе висит небольшая табличка с надписью. Здесь всегда можно найти помощь и понимание. И дети знают, что их учительница всегда заметит. Если кому-то плохо, всегда выслушает и всегда поможет Елена Михайловна. Хотя уже давно на заслуженном отдыхе иногда заходит в школу. Она садится на заднюю парту в классе Машеньки и слушает урок, улыбаясь. Она видит, как ее бывшая ученица с той же добротой и вниманием относится к детям, с какой когда-то относилась к ней сама. И в эти моменты Елена Михайловна понимает, что ее 30 лет работы в школе не прошли зря. Что доброта порождает доброту. Что один человек действительно может изменить жизнь другого. Что внимание и забота — это самые важные вещи, которые мы можем дать друг другу. История Машеньки — это история о том, что в нашем мире все еще есть место добру, участию и любви. Что даже в самые темные моменты жизни может появиться человек, который протянет руку помощи. Что дети — это самое ценное, что у нас есть, и мы должны защищать их, оберегать и любить. Это история о том, что настоящая сила заключается не в том, чтобы терпеть боль молча, а в том, чтобы найти мужество, попросить о помощи, и о том, что иногда самые обычные люди, учителя, соседи, друзья, становятся настоящими героями просто потому, что они неравнодушны к чужой боли. Когда мы видим, что кому-то плохо, мы не должны проходить мимо. Мы должны остановиться, протянуть руку, спросить, как дела, и действительно выслушать ответ. Потому что именно так меняется мир, по одному доброму поступку, за раз, по одной спасенной жизни за раз. И пусть каждый из нас будет немного похож на Елену Михайловну, внимательным, неравнодушным, готовым помочь. И пусть в нашем мире будет все меньше Машенек, которым больно, и все больше Машенек, которые сидят за партами, улыбаются и мечтают о светлом будущем, зная, что они защищены, любимы и в безопасности, потому что доброта спасает мир, а любовь лечит даже самые глубокие раны.